Ой, вкусно, прям сладенько так. Нравится. Да? Угу. Покажу тебе мужской парфюм со стойкостью на месяц и со способностью раздвигать женские ножки. Ой, вкусно, прям сладенько так. Нравится. Да? Угу. Честно? Честно. Вау! Очень классный парфюм, По господи. фестивальной шкале, если оценивать? 10. По фестивальной? Я думаю, можно дать 10. Какими словами ты можешь описать его? Любовь, успех и чемство. Не приторный и не от каждого так пахнет. То есть он не заезженный. Закажи этот парфюм на Wildberries или Озон.